Да, я не знаю, по самой игре больше скажет тренер, по нашим показателям, по всему, скажу лично от себя, что, наверное, какая-то нервозность, как мы начали игру, потом начали и происправляться немножко, нервозность из-за того, что мы хотим выиграть. У нас есть полоса неудач, полоса поражений, мы все ждем эту победу, которая, я верю, придет и после нее уже будет полегче. Не знаю, слава Богу, все живы, все здоровы, я Просто уверен, что мы насчитываем свою игру, пока у нас это не получается. И лично по себе скажу, сегодня вроде бы и старался, и все, но в защите, там, не знаю, тренер будет оценивать, но по нападению не помог действительно партнерам, как должен был бы. То есть я сам по себе говорю, что не все получилось, опять-таки, из-за чего, не знаю, будем анализировать, будем еще больше работать. Обидно? Ничего. Баскетбол такая, такая игра, знаете, сегодня так, завтра так. Никто не знает, как оно будет. Опять-таки, говорю, ждем эту победу. Опять-таки, так же, как и с Будивельником, мы немного провалили там. То есть провалами играем. Третью четверть, например, с Будивельником провалили. Тут первую провалили, потом догоняли судорожно. То есть нету, наверное, стабильности. Мы должны играть все четыре четверти одинаково в свой баскетбол. Вот над этим, наверное, и надо работать. Опять-таки, тренер скажет больше по самой игре. Ужасный результат для нас. Рассчитывали на победу, готовились хорошо какие безобразно, других слов нет. Первая четверть, которая, в принципе, предопределила игру в плане уверенности игроков. Если вы помните, 9-5 очков, Это хорошую игру показал Швец. Давно он так не играл. И Бакакеев много зависит от именно капитана команды. Он те игры, которые он играл, команда выиграла. Это игра с Николаем была, это игра с нами. Редко, наметка. Поэтому Вилис до последнего был шанс догнать. Догоняли и выходили вперед, но эпизодически нет стабильной игры в нападении. Мажем свои очки из-под кольца. Поэтому Работать, работать, еще раз работать. Тот факт, что у команды пять поражений, в принципе, в поселок было, вот он давит, что вот одна победа. Безусловно, конечно. Безусловно, есть руководство, которое ставит задачи серьезные, есть тренер, который в такую ситуацию, я скажу, не часто попадаешь и в тренировочном процессе никаких проблем нет. А вот груз ответственности, и игроки говорят сами, потому что давно не выигрывали, поэтому дальше давят. Сильно пощастило. Як думаєте, вам не пощастило, чи проблема все-таки управляет? Я вообще не люблю, щоб, знаете как, я не люблю, когда мне желают удачи, и не люблю зависеть от удачи. Понимаете? То тобто, есть баскетбол выиграет кто сильнее. На сегодняшний день, знаете, как можно говорить там об удаче, если четыре человека из Бакакиева забивают больше 10 очков? как нам тяжело защищаться. Команда уверенно играет. И посмотрите, кто у нас играет в нападение. Посмотрите процент реализации Стефанишина. Игрока национальной сборной. То есть тут надо больше работать, больше тренироваться. И один путь. Тут я не думаю, чтобы какие его посчастливы. Нету больше вопросов. Илья Викторович, как и в прошлой игре с другим столичным клубом, так и в этой, были перепады на протяжении игры. Где это настоящая Гаверла и как скоро мы можем ее увидеть? Я думаю, скоро увидите. То есть назрели какие-то перемены, то есть время разговоров закончилось. Будут перемены, скорее всего, какие-то. Будут наказания, я абсолютно уверен в этом. То есть, если слова не помогают, надо использовать другие методы. Просто сейчас об этом рано говорить, но скоро вы увидите прежнюю договору. Значит, так вы имеете в виду финансовом плане? И это тоже. И это тоже. Задача не выполняется, естественно, профессиональные игроки должны отвечать, и тренер в том числе. После матча пресс-конференции, сейчас перед нами играет баскетбольного клуба «Киев», Сначала к слово слово Павлу Крутоусу. Паш, как можешь прокомментировать сегодняшний матч? Ну, хочу поздравить всех одноклубников, болельщиков. Играли все очень хорошо, боролись до последней минуты, отдавались все. Команда Гаверлы тоже показала хороший баскетбол, но нам повезло больше. Можно так сказать. Хочу поздравить всех болельщиков. Всех, кто помогал нам в этой сложной игре, ну немножко не согласен с Пашей, что нам больше повезло, потому что мы, в принципе, контролировали ход игры, по-моему, даже ни разу не проигрывали. И в концовке сконцентрировались еще более и сыграли, в принципе, концовку нормально, хорошо, я считаю. Я запитание до тренера. Концовка то как раз вот немножко валидольна вышла, если там соперники еще два штрафных не смазали было бы вообще. Ну, вы знаете, это баскетбол, это игра, и в принципе за это все любят баскетбол, потому что непредсказуемо, что может произойти, и валидольная, ну, все-таки победа. Я... Что я могу по этому поводу сказать? Мы готовились хорошо, в принципе, выполнили все задачи, которые перед нами стояли. две победы подряд нащупала команда группа, и группе, даст ли это уверенность ну, Хотелось бы уверить, что так будет дальше, потому что да, проигрывать все равно психологически потом сложнее выходить из ямы. Ну, будем надеяться. Я думаю, если мы будем играть так, как эти две игры, то мы в Черкасах тоже, думаю, можем победить.